Всем привет! Это Настя и Полина, и сегодня мы едем за стройматериалами и краской, чтобы преобразить малышку кофейни. Мы любим приключения. Где-нибудь тут убьют. Я не понимаю. Они типа просто добавляют оттенки? Между прочим, нам понадобилось всего 20 минут, чтобы выбрать новый цвет стен. Ну и еще 1,5 часа на то, чтобы выбрать все остальное. Оставайтесь с нами и смотрите, что у нас в итоге получилось.